Уебало. Там, блядь, в воздухе уебало. Либо ускоритель. А це я с тещей был. Ебать, наверное, поехал Серега, блядь. Ух ты! Наконец-то мы добрались до водоема. Он у нас большой, но где заминировано. Так что ходим аккуратно. Ловить мы сегодня будем сезонный спиннинг. Так что всем приятного просмотра. Мы начинаем. Спиннинг у меня Драгон 2,45 с тестом 4,21. Попробуем, может хоть поклевочка будет. Ну, тут у меня уже все связано и запутано. Делаем первый запрос. Пока безрезультатно. 2 часа обходил. И ни хрена. Есть. Возле берега. Взял у нас папа окушок. Первый в этом сезоне. На коптилочку. Холодный какой. И приманочка. Иди до нас в пакет.
Может, коптилочку сегодня пойдешь? Гнался, получается. Продолжаем. Есть. А я туда головой кручу. Даже не ожидал, что возьму. Просто по приколу поставил. Никогда на нее не клевала, а тут взяла окушок. Ха-ха. Вот такую приманочку. Сколько раз пытался на нее, никогда не клевала. А тут на тебе. Ух ты! Клюнул. Небольшой, но есть. Короче, решила выпускать рыбу. Клев не активный у нас все равно. Черри неудобно бросать. Есть. Еще один. И сошел. Не сошел. Иди сюда. Дорогуша. Тоже мелкий. Еще меньше даже. Елки-палки. Красавец.
Так, все, буду я прощаться, так как уже и голова разболелась. Сегодня давление у нас высокое. Вот то, что и не клюет. Очень вялый клев. Я уже и поводок и больше, и меньше. И так, и сяк. Ну, сами все видели. Несколько окуней и все. Так что будем ожидать другое время. Всем спасибо за просмотр. Не забываем подписываться, ставить лайки. И всем пока.